Геннадій Водовоз, головний тренер команди «Єрбі 2. Ну, один з головних сюрпризів відкритого чемпіонату чорнівців. Для багатьох стало несподіванкою, те, що команда пробилася до навіть до топ-4. Можливо, це ще більш-менш можна було спрогнозувати. Ну, ваша участь в фіналі це стало. для большинства, напомню, сюрпризом, а что с того боку медали это получили, для вас это стало сюрпризом? Ну, мы готовились, будем говорить так. Мы готовились, то есть, и это, как бы, ну, будем говорить так, итог уже дол долгих дней и месяцев тренировки, потому что лет нельзя назвать, потому что мы тренируемся, вот этот состав, который мы собрали, этому составу ровно год. То есть мы его собрали в мае месяце, и вот он как раз вот, как бы, потихонечку-потихонечку выращивали детей для того, чтобы они вот играли то есть вот на, в этом чемпионате. Мы, разби Мы готовились к каждой игре, разбирали каждую команду, те, кроме университета, потому что как бы, университет мы ну, не видели. Все остальные команды э мы видели, соответственно, то есть мы готовились то есть, как бы, целенаправленно, каждую тренировку мы готовились под команду. Ну, то есть, как бы мы... задача, задача, честно говоря, была попасть в четверку, когда мы попали в четверку, уже стоял как бы вопрос уже разделить задачу, выиграть, попасть в золотой финал, что мы вчера сделали с большим трудом и с очень красивой игрой. Ребята все постарались, то есть я еще раз говорю, что даже те, кто сидели на лавке, они несли свою лепту на тренировках, то есть сопротивлялись, то есть как бы играли в защите, то есть помогали основным игрокам, то есть вот быть в кондиции, в той игровой кондиции, которую они показали вот в течение этих двух дней. Ну, ви пограли з цією командою, можливо, десь авантюрно у чемпіонаті дорослому західної України. Не, не страшно таких юнців кидати під? Ні. Ну я вважаю, що, во-первых, команда возраст, будемо говорити так, кадетів. То есть кадеты уже должны играть в этот раз. Во-вторых, ну вот как показал финал и полуфинал, то есть это оказало очень большое влияние на ребят. То есть у них сейчас нет авторитетов именно вот, против кого играть. Они не боятся играть против взрослых мужчин. И это как бы показатель уже какой-то взрослости, игровой взрослости игроков. Ну, Денис Передонов в складе суперники Это очень интересный опыт для так и а вот это, напевно, и дуже важлива була складова э, впевненной перемоги первой команды. Наверное, да. То есть, ну, как бы, во-первых, будем говорить так. То есть мы тоже, э, мы в принципе уже видели, что будет играть Денис. И мы уже того, играли против команды Бамбуд, Поэтому ну, как бы, мы готовились, но будем говорить так. У нас пока еще исполнительское мастерство не достигает уровня игрока, который поиграл в Суперлиге, поиграл в высшей лиге. Соответственно, то есть немножко тяжеловато, но, то есть, я считаю, что достаточно достойно сыграли против него, и, то есть, и при всех делах, то есть, как бы, количество фолов, полученных Денисом, то есть, говорит о том, что, как бы, мы тоже не боялись и, соответственно, то есть, играли против него. Раз он получил 5 фолов, значит, мы где-то справились со своей задачей. Витаю с рыбным успехом. Да, спасибо большое. Надеемся, что у нас как-то на следующий год мы постараемся выиграть чемпионат города, ну, может быть, области будет, не знаю, там, посмотрим, как сложатся звезды. Все, спасибо.